Все говорят, нет правды на земле. Но правды нет и выше. Для меня так это ясно, как простая гамма. Родился я с любовью к искусству. Науки чужие музыки были постылы мне, упрямо и надменно, не отрекся я и предался одной музыке. Я стал творить, ну, в тишине, но в тайне, не смея помышлять еще о славе, когда великий Глюк явился и открыл нам новые тайны, глубокие, пленительные тайны. Кто скажет, что Сальери гордый был когда-нибудь завистником презренным, змеей людьми растоптанной обживи песок и пыль грызущую бессильно? Никто. А ныне сам скажу, я ныне завистник, я завидую глубоко. Мучительно завидую. О, Моцарт, Моцарт! Стоп! Мы подошли из-за угла. Гоп, стоп! Ты много на себя взяла. Мне хотелось тебя нежданной шуткой угостить. Моцарт, мне не смешно, когда маляр негодный мне пачкает Мадонну Рафаэля. Мне не смешно. Да фигляр презренный, пародии бесчестит Алигьери. Что ты мне принес? Да так, бездельч. На медне ночью бессонница моя меня томила. И в голову пришли мне две, три мысли. Да ты что? Сегодня я их набросал. Хотелось твое мне слышать мнение. Ну теперь... Тебе не до меня. Ах, Моцарт, Моцарт. Когда же мне не до тебя? Садись. Я слушаю. Представь себе, голуба, да хоть меня, немного помоложе, влюбленного. Ну, не слишком, а слегка, с красоткой. Или с другом? Да хоть с тобой. Я весел. Вдруг видение гробовое. Внезапный мрак. Или что-нибудь такое? Ну, слушай же. Не жди меня, мама, хорошего сына. Твой сын не такой, как был вчера. Меня засосала опасная трясина. И жизнь моя вечная игра. Ух ты! Постой, паровоз, не стучите колеса. Кондуктор, нажми на тормоза. Я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза. Ты с этим шел ко мне и мог остановиться у трактира. Ты, Моцарт, недостоин сам себя. Что ж, хорошо. Какая глубина, какая смелость и какая стройность. Ты, Моцарт, бог, и сам того не знаешь. Я знаю, я к маменьке родной с последним приветом спешу показаться на глаза. Эх ты! Ба, право, может быть, но божество мое проголодалось. Послушай, отобедаем мы вместе в трактире Золотого Льва.
Пожалуй, я рад. Но дай схожу домой сказать жене, чтобы меня она к обеду не дожидалась. Жду тебя. Не могу противиться я доле судьбе моей. Я избран, чтоб его остановить. Не то мы все погибли. Мы все жрецы-служители музыки, не я один с моей глухой славой. Что польза, если Моцарт будет жив и новой высоты еще достигнет? Подымет ли он тем искусство? Нет. Оно падет опять, как он исчезнет. Наследника нам не оставит он. Что польза в нем? Как некий херувим. Он несколько занес нам песен райских, чтоб, возмутив бескрылые желания, в нас чадах праха после улететь. Так улетай же. Чем скорее, тем лучше. Вот. Яд. Что ты сегодня пасмурен? Я? Нет. Ты, верно, Моцарт, чем-нибудь расстроен. Обед хороший, славное вино, а ты молчишь и хмуришься. Признаться, мой реквием меня тревожит. А, ты сочиняешь реквием? Давно ли? Давно. Недели три. Но странный случай. Не сказывал тебе я? Нет. Так слушай, недели три тому пришел я поздно домой. Сказали мне, что заходил за мною кто-то. Так. Я чего не знаю, всю ночь я думал, кто бы это был и что ему во мне. На завтра тот же зашел и не застал опять меня. Да что ты? На третий день играл я на полу с моим мальчишкой. Кликнули меня. Ой. Я вышел, человек, одетый в черном, учтиво поклонившись, заказал мне реквием и скрылся. Сел я тотчас и стал писать. И с той поры за мною не приходил мой черный человек. А я и рад. Мне было бы жаль расстаться с моей работой. Хоть совсем готов уж реквием. Но между тем я... Что? Мне совестно признаться в этом. В чем же? Мне день и ночь покоя не дает мой черный человек. За мною всюду как тень он гонится. Вот и теперь, мне кажется, он с нами, сам третей, сидит. И полно. Что за страх, ребятий? Рассей пустую думу. Бомарше говаривал мне. Слушай, брат Сальери, как мысли черные к тебе придут, откупори шампанского бутылку или перечти женитьбу Фигаро. Да, Бомарше ведь был тебе приятель. Ты для него тарара сочинил. Вещь славная. Там есть один мотив. Я все твержу его, когда я счастлив. Ля-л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 я
траве? Не думаю. Он слишком был смешон для ремесла такого. Он же гений, как ты да я. А гений и злодейство — две вещи несовместные, не правда ли? Ты думаешь? Ну пей же. За твое здоровье, друг! За искренний союз, связующий Моцарта и Сальери, двух сыновей гармонии. Постой, постой. Ты выпил без меня? Давай еще. Довольно. Сыт я. Слушай же, Сальери, мой реквием. Пошли на дело, выпить захотелось. Мы зашли в шикарный ресторан. Там сидела Мурка в кожаной тужурке, а из-под полы торчал наган. Здравствуй, моя Мурка, здравствуй, дорогая, здравствуй, моя Мурка, и прощай. Ты зашухарила всю нашу малину, и перо за это получай.
плачешь? Ну, эти слезы впервые лью, и больно, и приятно. Как будто тяжкий совершил я долг. Как будто нож целебный мне отсек страдавший член. Ой, ой. Друг Моцарт, эти слезы не замечай их. Продолжай. Спеши еще наполнить звуками мне душу. Давай. Когда бы все так чувствовали силу гармонии. Но нет, тогда бы не мог и мир существовать. Никто бы не стал заботиться о нуждах низкой жизни. Все предались бы вольному искусству. Нас мало избранных. Счастливцев разных, пренебрегающих презренной пользой единого прекрасного жрецов. Не правда ли? Но я нынче нездоров. Мне что-то тяжело. Пойду засну. Прощай же. До свидания. Ты заснешь. Надолго, Моцарт. Неужели он прав? Я не гений? Гений и злодейство — две вещи несовместные. Неправда. Обанародьте. Или это сказка тупой, бессмысленной толпы, и не был убийцею создатель Ватикана?